А что это за комитет Уивера? Я нахожу талантливых людей и наделяю их соответствующими полномочиями. Ну что задумал Эдди? Я-то и ищу, парень. Ну-ка, поставь. Чем он там занимается? В чем дело? Извини. Что ты на меня так вылупился, мать твою? Ты что, глухой, ты меня не слышишь? Нет, я все слышу. Тогда проваливай из моего вагона, если слышишь. Вот как. Это твой вагон. А мне в нем удобно. Я не спрашиваю, я говорю, мотай из моего вагона, гаденыш, мать твою, пока я... Остынь, парень! Ты что? Уматывай, пока я тебе голову не перерезал. Su esposa. El momento que saliste del apartamento, ella estaba arriba con Carlos. Mira, amigo, están en la pipa fumando crack. Están en la cocina compartiendo un jumbo. Y después, en tu misma cama, él se la va a meter por el culo. Y a ella la va a gustar. En tu cama verde especial. Кому? Откуда ты знаешь? Sándeme vista y póngase el cuchillo donde merece. Смотри, у тебя еще есть время. Вон другой состав идет в противоположном направлении. Ты на него успеешь. Если врешь, парень. О, я не вру. Видишь? Пошли. Это бодрит. Что вы ему сказали? Я сказал, если не оставить нас в покое, ты надерешь ему задницу. Смотри-ка, там женщина встала. Идем сядем.